Вы смотрите «Якутия-24». Это итоговый выпуск новостей в прямом эфире. О самых заметных событиях сегодняшнего дня вы узнаете из материалов наших корреспондентов. В студии Валерия Наумова. Здравствуйте. Коротко о темах. Айхал и Удачный – это города, которые сегодня куют благосостояние республики благодаря добыче алмазов. Подошла к концу рабочая поездка главы республики в Мирнинский район. Продолжается реализация национального проекта здравоохранения. В Якутске проводятся строительные работы 2 крупных центров медицины. Расскажем об этом подробнее. 9-й раз прошла акция «Путь к дому» для тех, кто попал в трудную жизненную ситуацию. Что она в себя включала, разбирался наш корреспондент. В Ленске главный проспект микрорайона Северный и 2 кольцевых развязки для маршрутных автобусов будут отремонтированы. Мы проследили за работой дорожников. Полным ходом в столице региона готовится ко дню города. Национальный художественный музей республики открыл выставку, посвященную 389-летию города. Глава Якутии сегодня по итогам рабочей поездки в Мирнинский район отметил, что за 2 дня на северных территориях Мирнинского района была насыщенная рабочая программа. По словам Айсена Николаева, идет вперед развитие компании «Алроса». С конца прошлого года начался тот подъем рынка, который сегодня позволяет говорить о том, что этот год для компании очень успешен, и республика это ощущает в том числе и на своем бюджете. Безусловно, вчера и сегодня здесь, на северных территориях Мирнинского района, мы большую такую рабочую программу прошли. Я считаю, что Айхал и Удачный – это те города, которые сегодня реально куют благосостояние нашей республики. Благодаря алмазам, которые здесь добываются, идет вперед развитие компании «Алроса», а вместе с «Алросой» развивается и Якутия. Я благодарен труженикам и Айхала Удачного, что они непростой 20-й год перенесли достойно, выдержали стойко все удары, которые были в прошлом году, и ковида, и экономических кризисов. А уже с конца прошлого года начался тот подъем рынка, который сегодня позволяет говорить о том, что 2021 год для компании «Алроса» очень успешен. И эта республика ощущает, в том числе и на своем бюджете. В этом году мы получаем дивиденды, рекордные дивиденды, которые превышают дивиденды благополучных 18 и 19 годов вместе взятых. Кстати говоря, Айхальскому ГОКу в этом году исполнилось 35 лет. Он был образован на базе Айхальской группы цехов, входивших до этого в состав Удачнинского комбината. Основанием для рождения нового ГОК послужила разработка мощного коренного месторождения трубки «Юбилейная». Сегодня в Айхальском комбинате отрабатывают 3 месторождения и действует большая обогатительная фабрика. Коллектив насчитывает более 3000 человек. В этот юбилейный год более 150 работников получили награды разного уровня. Оксана Мезенцева встретилась с некоторыми из них. Владимир Шерстюк, водитель Айхальского комбината, аккуратно паркуется на спецплощадке. Во время простоя карьерный самосвал встанет на ремонт. Водитель наводит порядок на рабочем месте и отключает бортовой компьютер. За 21 год работы на такой автотехнике у Владимира каждый навык отработан до автоматизма. Опытный водитель давно знает свое дело. У нас судьба такая, особенно у мужчин. То есть труд, еще раз труд. Мы без работы никуда. То есть, а в «Алроса», стабильность, конечно. «Алроса» нам многое дала. Тут и родители потом мои приехали. То есть стали на ноги. Стабильность, главное стабильность. Каждую смену Шерстюк делает в среднем 11-12 рейсов, проезжает до 200 километров. На самосвале перевозят и алмазоносную руду, и пустую породу. Трудится в карьере «Юбилейный» в автобазе. Работой гордится, отмечает слаженность коллектива. В этом году Владимиру присвоили звание «Ветеран Алроса». Трудится в карьере «Юбилейный» и водитель погрузчика Сергей Мариныч. Он тоже ветеран «Алроса». В этом году стал еще и лучшим работником Айхальского комбината. Управляет Мариныч колесным литорном. Лихо зачерпывает горную массу и грузит ее в самосвалы. За смену наполняет 100 большегрузов. Погрузка горной массы в автосамосвалов – это очень ответственная работа и требует особое внимание, как говорится, да. Ну и что я достиг
Это все благодаря своей работе, вот так можно. Валроса Сергей Маринович работает уже 28 лет. Приехал в Айхал молодым мальчишкой, начинал слесарем. Сегодня опытный водитель погрузчика быстро освоит и новую технику. Свою профессию считает одной из важных в работе карьера. Те работники, которые удостоены награды, заслуженно их получают, соответственно, говорить о том, что безответственно такие люди у нас не работают. Поэтому работник ответственный, исполнительный, с высоким уровнем своего мастерства. Работает очень долгие годы, вот, поэтому все по делу. Все свободное время Сергей Маринович посвящает любимому хобби. Модернизирует уже свои автомобили. А еще наш герой хороший семьянин. Всегда найдет время на любимую внучку и детей. Сын Сергея тоже трудится в карьере. В этот юбилейный для Айхальского комбината год более 150 работников комбината получили разные награды. Сотрудникам вручили благодарственные письма, почетные грамоты, присвоили работникам и разные звания. Среди них водители, экскаваторщики, обогатители и другие. Именно они пишут новую трудовую историю Айхала. Оксана Мезенцева, Денис Хазов, телеканал «Алмазный край». Перейдем к эпидобстановке. На 9 сентября выявлено 154 новых случая коронавирусной инфекции. В Якутске зафиксирован 91 случай, в Сунтарском районе 8 заболевших. В 6 районах республики 6 заразившихся, 5 случаев в Среднеколымском районе. В Алаиховском 3, в Булунском и Оленёкском районах по 2 случая. И еще в 7 районах республики по 1 заболевшему. А о том, как защититься от коварного вируса и облегчить протекание не только самой болезни, но и ее последствия, знают якутские ученые. Они разработали уникальный препарат бетукладин, который ожидает сертификации уже в ближайшем будущем. Более подробно о том, как прошли клинические испытания и планируется ли массовое производство БАДа, в материале Дмитрия Тымырова. Прорывные научные изыскания готовы войти в нашу жизнь. Этим летом ученые Института биологических проблем криолитозоны Сибирского отделения Российской академии наук завершили испытательные работы по изучению свойств биологически активной добавки собственного производства – бетукладин. В общем-то, сейчас препарат полностью уже испытан. Уже очень много добровольцев его принимало. Сейчас последняя уже стадия сертификации. Как только сертификация закончится полностью, мы получим сертификат, мы будем официально его уже производить и выставлять на продажу. Отметим, что разработку данного препарата ученые института начали как профилактического средства от таких заболеваний, как гепатит и туберкулез. Однако в ходе клинических испытаний бетукладин зарекомендовал себя как эффективный помощник для борьбы с последствиями COVID-19. Дело в том, что это препарат комплексный. Он включает фракции биоактивных веществ, которые мы выделяем из 2 природных источников. Это слоевище лишайников, ягель в простонародье. И второй источник – это кора березы, береста. Но я бы сразу хотел предупредить о том, что самим можно, конечно, собирать ягель, собирать кору, перемалывать, использовать. Хуже не будет, но толку особо тоже, уважаемые телезрители, не ждите. Потому что речь идет о том, что эти 2 сырьевых источника подвергаются достаточно глубокой биотехнологической переработке. Свойствами этого чудо-препарата ученые поделились с коллегами по всему миру. И интерес к продукту вырос в разы. Ведь исследования показали, что люди, употребляющие данный БАД, намного легче переносят протекание коронавируса. Он также помогает организму восстановиться уже после болезни. Опять же, он не лечит ковид, я сразу скажу. Это не лекарство, это биологически активная добавка. И при приеме его во время ковида он ослабляет вот эти все нехорошие последствия ковида, там густая кровь, различные вот эти вот аутоиммунные процессы. Вот это вот все он ослабляет. И, естественно, человек лучше, быстрее выздоравливает, лучше себя чувствует, не страдает, в реанимацию не попадает. В 2018 году авторы бетукладина получили на свой препарат патент. Сегодня этот продукт считается полностью изготовленным в Якутии. После получения сертификата, по плану уже в октябре этого года, ученые будут готовы к продаже и полному сопровождению продукта, если предприниматели решатся на массовое его производство. Дмитрий Тымыров, Джулстан Иннокентьев, Якутск.
Между тем, в Якутии продолжается реализация национального проекта здравоохранения. Так, в Якутске проводятся строительные работы двух крупных центров медицины – Республиканского кардиологического центра и онкологического диспансера. Подробнее в материале Саргаланы Неустроевой. Строительство кардиологического центра в столице республики стартовало в 2019 году. Уже в 2021 запланирован ввод объекта. Здесь будут представлены отделения кардиологии, нейрососудистой и кардиореанимации. Центр, по словам его генерального директора Станислава Жиркова, будет полностью оснащен современным оборудованием. У нас будет здесь гибридная операционная, ангиооперационная и самые лучшие операционные залы, в котором будут выполнять наши специалисты высокотехнологическую медицинскую помощь. Еще один строящийся крупный объект в Якутске – Республиканский онкологический диспансер на 210 посещений в смену и стационаром на 180 коек обеспечит значительный рост уровня медицины в республике. На сегодняшний день, по словам главного врача центра, в постоянном обследовании медицинской помощи нуждается более 12 тысяч больных онкологическими заболеваниями. Объект давно ждем, проект, казалось бы, даже 2014 года, но благодаря нашему главе Айцину Сергеевичу очень поставили вопрос, что все-таки оборудование будет более современное и пересмотрены моменты по техническому вооружению, так что мы ждем очень такой высокотехнологичный центр с хорошим оборудованием, с новым. А между тем, это не только улучшит качество лечения и диагностики онкологических заболеваний в республике, но и обеспечит большое количество новых рабочих мест для самих врачей. При этом такой высокотехнологичный центр требует исключительно высококвалифицированных кадров. Мы тесно сотрудничаем со всеми научными онкологическими центрами Российской Федерации, вплоть до зарубежными центрами. Да? И на базе этих центров мы готовим своих молодых кадров. Между тем, помимо активного строительства объектов здравоохранения по республике, также продолжается и закупка нового оборудования. Так, например, в 2020 году на сумму порядка 600 миллионов рублей был обновлен технопарк якутской радиологии, что значительно ускорило процесс диагностики и назначения правильного лечения онкобольным. Кроме того, появилась возможность сотрудничать с ведущими центрами медицины страны. Мы плотно работаем с НМИЦ онкологии имени Петрова в Санкт-Петербурге. И на данный момент уже несколько сотен микропрепаратов точно было проконсультировано по этому поводу. Это в сложных случаях, каких-либо случаях, когда есть какие-то вопросы, и в случаях, если, допустим, требуется пересмотр, например, по запросу от отделения или по запросу от самого пациента, или если какие-то возникают вопросы по этим препаратам, у нас есть такие возможности. Не отправляя физический материал туда, мы это можем сделать посредством цифровых технологий. Запланированные и реализуемые в рамках нацпроекта здравоохранения мероприятия носят комплексный характер. Уже к 2024 году планируется достижение таких важных целевых показателей, как снижение младенческой смертности, увеличение охвата всех граждан профилактическими медицинскими осмотрами и увеличение средних показателей продолжительности жизни. Саргалана Неустроева, Григорий Николаев, Якутск. А в Якутском сельхозтехникуме сегодня состоялась традиционная осенняя ярмарка здоровья для студентов. На ней собрались первокурсники и студенты старших курсов. Прием ведут врачи Якутской республиканской больницы, эндокринолог, гинеколог, терапевт. Ребята сдают и все необходимые анализы. Старшекурсников врачи больницы знают, поскольку каждую осень наблюдают за их здоровьем, а для первокурсников заодно проводят профилактику заболеваний и знакомятся с состоянием их здоровья. Заметим, что сельхозтехникум – это подшефное учебное заведение для больницы, и они считают себя ответственными за здоровье студентов, наблюдая за их здоровьем с первого курса и до выпуска. К другим темам. На сегодняшний день в 30 районах Якутии начался отопительный сезон 2021-2022 года. Запуск, по данным Министерства ЖКХ Якутии, планируют завершить к 10 сентября. Почти все котельные готовы к безопасному прохождению отопительного сезона этого года. Всего процент готовности к зиме коммунальной сферы региона составляет 92%. Между тем, плановый завоз топливно-энергетических ресурсов для нужд районов Якутии составляет 514 тысяч тонн. Из этого
числа отгружено 82%. Эти работы полностью планируют завершить уже в следующем месяце. Работы по подготовке к зиме продолжаются. По объектам сетевого комплекса, пострадавшим от лесных пожаров, основной задачей ПАО «Якутскэнерго» является восстановление линии электропередач ВЛ-110 кВт Чорапча-Хандыга. На сегодняшний день восстановлено 84 опоры, в ремонте находится 49 опор. На линии задействовано 30 человек и 11 единиц техники. Ограниченных потребителей на сегодня нет. А вот в Нерюнгри тепло дадут с 13 сентября. В связи с нестабильной температурой наружного воздуха для обеспечения требований, установленных температурному режиму в жилых помещениях и объектах социального назначения, Нерюнгринская районная администрация постановила предприятиям приступить к запуску тепла с 13 сентября. Далее об этом подробнее. Запуск тепла коснется всех предприятий, независимо от форм собственности, имеющим на балансе котельные и другие источники теплоснабжения. По объектам производственного назначения, торговли, гаражно-строительным кооперативам, имеющим задолженность по оплате за тепловую энергию, приступят к запуску тепла после ее погашения. Постановлением районной администрации рекомендовано главам поселений, которые имеют децентрализованные источники теплоснабжения, своими нормативными актами, принять решение о запуске одновременно с постановлением районной администрации, с датой, которая определена постановлением. Как только будет подан теплоноситель во внутриквартальные сети, Управление городского хозяйства будет контролировать работу управляющих компаний и ТЦЖ по своевременному запуску тепла в многоквартирные дома. На сегодняшний день уже можно твердо сказать, что город готов к запуску тепла. Все 331 дом в городе, который у нас существует, и каменные застройки, и деревянные застройки, все они получили паспорта готовности, акты готовности к прохождению осенне-зимнего периода. Проведена большая работа, ремонтная. Мы, в принципе, все завершили. В течение отопительного сезона будет осуществляться постоянный контроль соблюдения Нерюнгринской ГРЭС, Чульманской ТЭЦ, поселковыми котельными согласованного режима теплоснабжения, а также контроль за работой внутридомовых систем отопления жилфонда, объектов бюджетной сферы. Тамара Игнатьева, Вадим Барашков, Нерюнгри. Медицинская помощь, горячий обед и оформление документов организовали уже в 9-й раз сегодня для тех, кто попал в трудную жизненную ситуацию. Подробнее в сюжете Марферины Алексеевой. В рамках благотворительной акции «Путь к дому» обратившимся за помощью были оказаны комплексные услуги. Сработало сарафанное радио. За помощью обратилось более 60 человек. В одном месте можно было сдать несколько разновидностей анализов – на ВИЧ-инфицирование, гепатит Б-С и общий анализ крови. Также всем провели ФЛГ-обследования и осмотры у врача-терапевта, невролога, нарколога и фтизиатра. Полностью будет проведено обследование на наличие заболеваний, не только наркологических, но и обычно те, которые употребляют алкоголь, страдают еще и соматически. Поэтому соответствующее лечение будет назначено, поддерживающее. И в течение полного курса противоалкогольного лечения у них восстановится состояние общее. Потом по результатам обследований клинических психологов будет рекомендовано, наверное, дальнейшее лечение или реабилитационное лечение. По итогам акции 6 обратившимся оформили паспорта. Около 10 человек направлены в стационар наркологического диспансера. Столько же направлено в реабилитационные центры. Выявлены больные гепатитом, туберкулезом и другими заболеваниями. Целью которого определяем оказание адресной социальной помощи гражданам, которые находятся в трудной жизненной ситуации, но которые желают вернуться в нормальную жизнь. Проблема застарелая, и даже, наверное, в какой-то степени она и усугубляется. Во время акции обратился мужчина, что ему нужна помощь, что он хочет действительно вернуться в нормальную жизнь. Он устроился на работу и приходил к нам в коллектив. Тоже поделиться радостью, поздравить женским днем в один из праздников. Акция проходит уже в 9-й раз. Различную помощь получили уже более 700 нуждающихся. Неравнодушные горожане отправляют пожертвования, собирают зимние вещи, предприниматели оплачивают госпошлины на сбор документов и обеспечивают горячим питанием. Практика показала, что подобные благотворительные акции имеют плоды.
Сегодня некоторые из тех, кому когда-то протянули руку помощи, уже помогают сами. Марфирина Алексеева, Джилус Иннокентьев, Якутск. Переместимся в Ленск. Там появится новый асфальт в микрорайоне Северный. Главный проспект микрорайона и 2 кольцевых развязки для маршрутных автобусов будут наконец-то отремонтированы. За работой дорожников следит Анна Кожевникова. Трещит по швам и рассыпается почти на крошки. Дорожники приступили к снятию старого асфальта на проспекте Строителей в микрорайоне Северный. Наблюдающие за этой картиной жители рады грядущим событиям ремонта основной улицы. Конечно, хорошо, что делают дорогу. Я за. И все люди за на Северном. Давно ждали, наверное. Конечно, давно ждали, да. Просто людей, так все за. Сейчас подрядная организация общества с ограниченной ответственностью «Техносервис» демонтирует старый асфальт, затем будет произведена отсыпка под будущее дорожное полотно. Оно будет идти на уровне дворов, чтобы вода не стекала с улицы к жилым домам. Этим вопросом озадачились жители. Давно пора это делать, дорогу, потому что когда здесь строительство шло, здесь же много карьеров, ездили тяжелые машины. И вот они всю дорогу, как говорится, выбили. За 20 лет давно уже пора делать. Не только эту улицу, и по Спасской, и по Омской, везде у нас. Согласно проекту, заасфальтируют проспект и 2 кольцевых развязки для маршрутных автобусов в начале и конце улицы. Но, скорее всего, это уже произойдет на следующий год, так как погодные условия неблагоприятны для укладки асфальта. А контракт был заключен в поздние сроки. У нас такие нюансы, там у нас 1400 тонн асфальтно-бетонной смеси заложено. Но мы будем просить о переносе сроков, потому что сейчас там минусовые погодные условия будут, минусовые, да? И как бы в минус асфальт мы вложить не собираемся. И будем администрации писать письмо о переносе сроков на следующий год. Самая проблемная дорога в микрорайоне будет приведена в порядок. Уже следующим летом жители микрорайона Северный будут передвигаться по новому асфальту. Анна Кожевникова, Виталий Андреев, Ленск. А в столице региона готовится к годовщине Дня города, который состоится уже в это воскресенье. Так, Национальный художественный музей республики открыл выставку, посвященную 389-летию города Якутска под названием «Регион-14». Выставочный проект представляет вниманию зрителей работы якутских мастеров, в чем творчестве нашел отклик образ города Якутска, одного из старейших городов Сибири, который они запечатлели в своих произведениях. Центральную часть экспозиции занимают живописные работы крупных мастеров изобразительного искусства Якутии. Выставка будет работать до 10 октября в основном здании музея. А также в рамках всероссийской акции «Культурная суббота» 11 сентября Национальный художественный музей объявляет День открытых дверей во всех своих филиалах. На выставке основную канву произведений составляют преимущественно живописные работы, обращенные к теме городского и индустриального пейзажа. Это в основном работы классиков изобразительного искусства Якутии Афанасия Осипова, Наума Засимова и Николая Сироткина. Другим лейтмотивом выставки стали пейзажные работы, в которых художники сохранили и воспели красоту пригорода города Якутска. Это работы Петра Романова, Петра Ласса и Михаила Новикова, в которых перед нами предстают восхитительные и живописные работы, показывающие красоту Сергеляха и Сайсары. А над красотой другого района столицы, территории озера Талова, активно трудятся активисты, художники и специалисты по вопросам городской среды «Лето Якутия». Там буквально в эти дни появились 2 новых арт-объекта, которые уже полюбились многим горожанам, особенно молодежи. Подробнее в материале Марфирины Алексеевой. Что не лето, серая городская стена многоэтажки или унылый тепловой пункт становится холстом для креативных решений арт-художников. Местность Талого озера уже негласно стала улицей арт-искусства. Например, мурал, выполненный в традиционном стиле мозаики. Исполнители росписи Самсон Атасыков и Степан Данилов. Эскиз композиции Самсон взял из работы своей матери, народной мастерицы Веры Семеновны. Так, традиционное якутское убранство для коня чапарак запечатлелся в одном из домов столицы. Она у меня мастер народного творчества чапарах. И по этому чапараху мы сделали эскиз
изменили немного форму, чтобы он вписался в торец этого здания. Был вариант изобразить карася, еще вариант нарисовать девушку. Потом нам сказали, что девушек уже по городу слишком много нарисовано. На этом ребята не останавливаются. У молодых художников много идей. Бывают моменты, когда вот с другом ездим, смотрим на стены. Вот особенно самая красивая стена, знаете, где стоит тюз же есть напротив силуэта. Смотрим, думаем, вот бы туда что-нибудь нарисовать. Здание же все равно сносят скоро. И вообще идей много. В основном национальный колорит какой-нибудь сделать. Это как дизайн-код, считайте, грубо говоря, Якутска будет. Еще одним новым арт-объектом в столице стал обычный тепловой пункт, также расположенный у Талого озера. На нем изображена девушка в 3 обликах, символизирующая, что под маской любого современного человека кроется глубинная связь с корнями. К слову, это изображение стало логотипом фестиваля Олонхо. Мне очень понравилось то, что ребята популяризируют здоровый образ жизни, что они популяризируют осознанность, экологию. Это классно, когда современная молодежь, она говорит, развивает, вернее, культуру именно якутскую. И мне понравился этот арт. И сейчас у нас есть общественное пространство здесь, на Талом озере. И мне кажется, что стоит такие общественные пространства окультуривать, скажем так. Жители столицы также оценили такое преображение. Это прекрасно, конечно, что именно уже искусством можно влиять на стены. Это уже подсказывает на то, что уже хотя бы наша столица уже становится культурным. В общем, я бы хотел, чтобы в нашем республике было много таких мест, именно где можно успокаивать себя, ну, для творческих личностей, как бы. Ну, еще побольше памятников хотя бы. На мой взгляд, очень это украшает город, побольше бы таких. И тут было просто озеро, и все в камнях, и не так красиво. Мы не замечали это озеро просто. И вот недавно вот построили, и вот красиво стало. Людей стало много, конечно. Облагораживание общественного пространства продолжается. К примеру, сегодня в рамках фестиваля «Лето Якутия» идет покраска барельефов на 2 остановках по Покровскому тракту. Марферина Алексеева, Владимир Павлов, Якутск. Таким наши корреспонденты увидели уходящий день. Оставайтесь с нами и не переключайтесь.